И снова всем доброго времени суток. Ну что, продолжаем мы наши эксперименты. Вспомнила, кстати, я, что сегодня, что мне надо еще покрасить 500 трубочек. Пришлось докручивать, в общем. И нужно покрасить снова в белый цвет. Это уже будет у нас вторая проверка эмали. Сейчас будет у нас вот такая вот. Вверху будет подсказочка, прикреплю, как мы красили другой эмалью. То есть я покупала себе отдельно две штуки и экспериментируем сейчас с нашими эмалями. Итак, сейчас начнем нашу покраску. Эти хорошие ведерочка хочу. Так, значит, как обычно, 2 ведерка. 2, наверное, будет достаточно. Или, может, 3 возьму. Эти 3. Раз уж я накладывала здесь по 150 трубочек, то будем готовить в 3. Так, как обычно, лак. Лак вот такой беру. Вот. Буду класть, он густой, буду класть, наверное, можно еще 2,5 ложечки. Я думаю, больше не нужно. 3. Пусть будет у нас 3 ложки. Больше нет. Почему? Потому что тяжело потом мне будет их увлажнить. Так. Ну, во всяком случае, тем способом, которым я увлажняю. И теперь наша эмаль. Так. Посмотрим, какая она у нас. Ого. Такая классная. Так. Значит, у меня будет пол-литра воды. Где-то буду класть ложек 5. 2, 3, 4, 5. 5. 5, давайте 6. Так, чтобы наверняка 6 ложек эмали. И где-то пол-литра, грамм 600 буду брать для того, чтобы можно было 2 раза их купать. То есть первый раз купаю, оставляю их немножко подсохнуть, то есть где-то полчасика, ну час максимум, ну так, чтобы хорошо пропиталась трубочка и взялся верхний слой. И второй раз купаю, водичка горяченькая, не прям кипяток, но такая вот. Вот, и второй раз купаю и потом выкладываю уже на сушилку. Хороший состав. Я, кстати, сделаю потом сравнение, когда высохнут те трубочки первые, по которым я снимала видео, и эти. И я сравню, какая эмаль лучше. Ну, для меня, во всяком случае. Плетунам из Украины показываю то, чем пользуюсь сама. Вернее, сейчас я только их купила, эту эмаль, поэтому не знаю, как она будет себя вести. Предыдущую, которую я покупала, она мне не очень нравится уже. Испортилась она. Трубочки шершавые. Я же говорю, что прикреплю видео в подсказках здесь на том, как красила первой эмалью. Вот так. Сейчас я вам скажу, кстати, сразу по первому разу, вот как окуну, хорошая или нет. Ну так, относительно, в принципе, это не окончательный будет вариант, ну, предварительный, нравится мне или нет. Так, откладываю. И у меня тут по 150 трубочек упаковано. И вот так путем окунания будем это все купать. Ну, что я могу сказать попервой? Понятно, что ей нужно еще высохнуть, но все-таки нужно будет двойное купание. Но на ощупь такая вот она какая-то, такая приятный раствор, мягенький раствор. Какой-то вот он такой. В общем, посмотрим, когда он слегка подсохнет.
Посмотрим, что у нас выйдет. Полчасика где-то они, я думаю, полежат у меня. И потом буду делать повторное купание. Раствора специально делаю немножко больше. Обычно так у меня там грамм 100 мне хватает покрасить там 100 трубочек. Ну там, допустим, вот я делаю сейчас 450 трубочек, поэтому для двойного купания, чтобы повторно можно было потом их окунуть, я делаю приблизительно там грамм 500-600. То есть, ну, сейчас вы увидите, какое количество у меня останется. Всегда у меня всегда рецепт покраски белых трубочек один и тот же. Независимо какая это эмаль, я беру 5-6 ложек эмали, чаще всего 6. Там около 2-3 ложек лака и грамм 500-600 воды на 500 трубочек. Вот так вот я крашу. И крашу их двойным окунанием. То есть, вот они у меня сейчас. Первое окунание я оставляю, чтобы они немножко в себя впитали. Где-то на полчаса трубочки. То есть, ставлю на сушилку на полчаса. Вот. И потом повторно в этот же раствор, который был. То есть, я его немножко так... будем так говорить, рукой вот так вот. Да, там помешаю вот так. Вот. И потом я снова начинаю их тут же в этом растворе купать. Все, пусть полчасика полежат. Я их вынесу сейчас на улицу, чтобы они проветрились, полежали, взяли в себя вот этот вот раствор. Когда полчасика пройдет, я включусь и будем с вами прокрашивать второй раз. Поэтому через полчаса увидимся. Так, ну что, прошло полчаса, наверное, даже немножко больше. И что у нас получилось? Сейчас оденем перчаточки. Так. Так, вот смотрите, в принципе, мне нравится. Лег равномерно, с учетом, что это еще и первый слой. В общем, я вам скажу так, пока 50 на 50. Что тот, что этот. Вот. Окончательно будет известно тогда, когда они высохнут. И те трубочки, которые мы красили, и эти. Вот. Ну и, естественно, будет тогда уже понятно, что я в следующий раз буду покупать на использование. Сейчас крашу эти трубочки. Вот так. Вот вы знаете, как ложится вот на втором купании вот эта эмаль, мне нравится больше. Ну, посмотрим. Посмотрим, что у нас получится, когда они высохнут. Высохнут те трубочки и высохнут эти трубочки. И тогда уже будет понятно. И больше эмали добавлять не хочется. Почему? Потому что они тогда будут слишком шершавые, дубовые такие. Ну, в общем, не рекомендую. Хотя, как говорится, для эксперимента вы можете проверить самостоятельно, что у вас получится. Вот так. Вот. Сейчас эти еще немножко осталось эмали. Мы делаем дубль 3. Не пропадать же добро, правильно? И туда еще разочек окунем.
третий. Ничего ему хуже не станет. А результат посмотрим попозже. И вот так купаем. Я их сейчас на улицу выкладу, но это уже будем экспериментировать завтра. Ну, завтра они высохнут у меня до завтра. Вот. И уже завтра покажу вам результат общей покраски и тех трубочек, и вот этих. То есть два разных. Все. Так, ну что, встретимся уже тогда, когда буду уже сравнивать сухие трубочки, и уже будет видно результат как тех, как этих. То есть буду уже, как говорится, встречать вас тогда, когда все высохнет. Так, всем, наверное, до завтра. В общем, посмотрим. Всем хорошего настроения до высыхания трубочек. Вот так. Всем добрый день. Вчера, значит, мы проводили эксперимент с покраской эмалью. Было два варианта эмали, я показывала. Одна, вот, это вот эти вот у нас трубочки. И вторая, это вот это вот эти трубочки. Итак, к чему пришла? Значит, при покраске больше понравилось это. Почему? Более гладкая такая вот консистенция, хорошо разбавляется, мягко ложится. Здесь чуть мне не очень понравилось, и плоховато слегонца прокрашивает вот концы. Второй момент после, значит, высыхания. Что самое интересное? Если присмотреться, то трубочки вот этой эмалью, второй, вот, более белые, чем вот трубочки, покрашенные первой, вот этой. Вот. Не знаю, видно или нет, но они более светлее. И если присмотреться, вот смотрите, вот укрывистость их, вот она равномерно легла. И плюс они такие вот гладенькие, такие вот приятные на ощупь. А вот эти, они более такие вот как шершавенькие, вот как-то вот, ну, я скажу, вот эти вот мне больше понравилось, чем вот это. Поэтому, ну, как бы, не очень мне вот это вот понравилось, акриловая для радиаторов. Я пока что на данном этапе буду вот красить вот этой. Пока что нравится она мне. Вот. Так что вот эти трубочки мне больше по душе. Вот они гладенькие прям. И так вот легко лег состав. Эти лучше. Эти лучше. Поэтому на данном этапе пока рекомендую вот эту эмаль. Вот. Ну что, все у нас еще впереди. Буду пробовать, буду экспериментировать. Найду, может, что-то лучше, попробую варианты. Все-таки хочется добиться такого прям белого-белого цвета. Либо же покупать белую офисную бумагу, или как ее правильно называют, и красить в белый цвет. Есть девочки, говорят, что они вообще ее не красят. Но вообще не красить это не мое. Вот поэтому пока красим этой. Если что-то будет лучше, какой-то вариант, буду еще присматривать. Я, конечно, вам сниму видео, покажу.
А так пока на данном этапе будем красить. Вот это рекомендую эту. Фарбексом, от Фарбекса я отказываюсь. Ну что, всем, кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, рекомендуйте. Буду очень рада. Будут вопросы, кстати, пишите в комментариях под видео.